Кошка чихает и сопли, чем лечить в домашних условиях. Кошки, так же как и люди, болеют простудными заболеваниями. Существуют симптомы, по которым выявляют болезнь, обращаются к ветеринару, проводят лечение. Если кошка чихает и сопли, чем лечить в домашних условиях, расскажет опытный врач. Лучше вылечить простуду на ранних этапах, чем впоследствии устранять осложнения. Причина возникновения насморка. Выделяют различные причины появления насморка у кошки. В зависимости от них подбирают отдельное лечение. Например, если кот кашляет и чихает из-за бактериальной инфекции, противовирусные средства не дают, а применяют антибиотики. Простудное заболевание у кошек. Простудное заболевание или вирусная инфекция ОРВИ у кошек достаточно распространенное явление. Оно сопровождается следующей клинической симптоматикой: сухой кашель, ринит, воспаление слизистой оболочки носа, сопровождающийся выделением слизи, повышение температуры тела, периодическое чихание, симптомы недомогания, слабость, усталость, вялость, сонливость. Резкий упадок сил. Котик постоянно спит, редко двигается. Важно, в отличие от бактериальной инфекции, простудное заболевание не сопровождается выделением гноя. Но если терапия продолжительно отсутствует, постепенно патогенная микрофлора активизируется, поэтому появляется осложнение в виде инфекции. Повышенная температура. Большая температура тела сопровождает многие заболевания: конъюнктивит, ринит, воспаление различных пазух, трахеит, бронхит, пневмония, ОРВИ. Повышенная температура тела всегда сопровождает патологические состояния. В норме она не поднимается. Температура повышается для увеличения резистентности организма, уничтожения бактерий и вирусов. Обычно вирусные заболевания сопровождает незначительно повышенная температура тела. После 3 дней болезни она постепенно снижается. Если же кот заболел бактериальной инфекцией, температура поднимается значительно. Если антибактериальное лечение отсутствует, она не снижается, состояние животного постепенно ухудшается. Аллергический насморк. У некоторых животных наблюдается аллергический ринит. Это состояние, при котором воздействие антигена приводит к раздражению и воспалению слизистой оболочки носа. Такое состояние наблюдается продолжительно, при контакте с аллергеном. Причиной может быть бытовая пыль, домашние химические средства, пыльца определенных растений, корм. Хозяину необходимо не только применять антигистаминные средства, но и полностью исключить аллерген из жизни животного, чтобы ринит не повторялся вновь. Ринит, синусит, гайморит. Если у кошки появился ринит, постепенно воспалительный процесс может перейти на пазухи. Изначально у животного из носа выделяется серозный эксудат. Если лечение продолжительного отсутствует, бактериальная инфекция начинает размножаться. Поэтому прозрачные сопли постепенно сменяются на зеленые выделения. Бактериальную инфекцию не вылечить, а противовирусными средствами постепенно состояние животного ухудшается. Это приводит к гнойному гаймориту с повышением температуры тела, отечностью лица, болями в голове. Ринит. Важно. Кот или котенок становится беспокойным, плохо спит, его мучают постоянные боли. Зеленые сопли – сигнал об опасности. Зеленые сопли сигнализируют о присоединении бактериальной микрофлоры. Она может быть следующей: стрептококки, стафилококки, синегнойная палочка, пневмококки. Это основные бактерии, из-за которых сопливит питомец. Но могут быть и другие патогенные микроорганизмы. Зеленый цвет образуется за счет размножения бактерий, действия иммунной системы, которая выделяет лимфоциты и медиаторы воспаления. Чем больше иммунный ответ, тем сильнее отечность и выделение эксудата. Постепенно ринит с зелеными соплями осложняется, приводя к следующим заболеваниям: ринит, синусит, гайморит, фарингит, фронтит. Гнойный эксудат может переходить не только в пазухи носа, но вниз по респираторной системе. Сначала появляется фарингит, который затем переходит в трахеит, бронхит и пневмонию. Такое состояние встречается часто, особенно у кошек со сниженной реактивностью иммунитета. Гнойный эксудат обладает густой структурой, поэтому часто полностью закупоривает носовые ходы. Питомец начинает тяжело дышать, храпеть во сне. В тяжелых случаях повышается температура тела. В редких случаях инфекция может перемещаться по организму, вызывая инфекционное воспаление почек, мочевого пузыря и даже головного мозга. Внимание! Если своевременно не дать антибактериальные препараты животному, бактерии могут проникнуть в кровь, что вызовет сепсис и смерть без оказания первой помощи.
Как диагностировать болезнь самостоятельно? Самостоятельно можно выявить вирусную природу заболевания по следующим симптомам: резкое ухудшение самочувствия, несвойственный продолжительный сон, потеря аппетита, повышение температуры тела, храп во сне, плохое дыхание, заложенность носа, из него можно течь. Прозрачный или слизистый эксудат, глаза начинают слезиться, часто состояние осложняется конъюнктивитом из-за перемещения соплей. По дыхательным путям возникает кашель. Если вышеперечисленные симптомы дополняются повышенной температурой тела свыше 3 дней, наличием зеленых соплей, это свидетельствует о бактериальной инфекции. При аллергическом рините и конъюнктивите животное постоянно чихает и кашляет, глаза слезятся. Состояние может продолжаться многие месяцы при постоянном контакте с аллергеном. Важно! Самостоятельно можно лишь заподозрить патологический процесс, но, чтобы его подтвердить и получить верное лечение, лучше обратиться к врачу, который проведет инструментальные и лабораторные анализы. Терапия насморка у кота лекарственными препаратами. Если кот чихает и у него появились сопли, что делать, подскажет ветеринар. Самостоятельно не рекомендуется применять лечебные меры, так как возможно серьезное заболевание. Предварительно лучше пройти полное обследование. Простуда. Если у кота наблюдается простудное заболевание, применение антибиотиков рекомендуется лишь при наличии осложнения в виде зеленых соплей, распространения инфекции. В ином случае показаны следующие разновидности препаратов: жаропонижающие средства при продолжительно высокой температуре, отхаркивающие лекарства, способствующие разжижению выходу мокроты, витаминотерапия, позволяющая улучшить резистентность иммунной системы, чтобы она смогла самостоятельно бороться с заболеванием, сосудорасширяющие капли для промывания носа, например, нафтизин, противовирусные препараты, анодин, стимулятор иммунной системы, тиринат в качестве капель для носа. Важно! Курс лечения составляет не более 7 дней. В этот период кошка должна полностью выздороветь. Если этого не случилось, повторно обращается к врачу. Аллергический ринит. Если кошка чихает и кашляет, чем лечить аллергию в домашних условиях, рассказывает ветеринар после проведения аллерготеста. Полное устранение аллергена из жизни питомца, прием антигистаминных препаратов при появлении первых признаков аллергии, супрастин, зодак. В редких случаях, когда аллергия сопровождается сильным дерматитом, назначают стероидные гормоны, иммунотерапия, то есть организм питомца постепенно насыщают аллергеном в малых количествах, чтобы иммунная система к нему привыкла. Если аллергия сопровождается диспепсическими расстройствами, нарушениями пищеварения, для животного назначают постоянную диету, которая устраняет внедрение любого аллергена. ОРВИ. С осложнением инфекции организм может справиться самостоятельно, но для этого можно простимулировать иммунную систему. Например, препараты Медиринат, Гомовит дают противовирусный препарат, но если присоединяется антибактериальная инфекция, дополнительно назначают антибиотик, неопен, цефазолин, макропен. Чтобы кошка быстро справилась с простудой, ее не тревожат, дают много воды. Чтобы она меньше передвигалась, миску с едой можно поставить рядом с ее лежанкой. Осложнение инфекции, капли от насморка для кошек. Если у кошки наблюдаются незеленые сопли, рекомендуется придерживаться следующим схемы лечения: принять сосудосуживающие капли, чтобы снять отечность, воспаление и на время устранить выделение эксудата, галазолин, нафтизин. Закапать антибиотик или противомикробное средство, диоксидин, табреккас, вегам, опфас, левофлоксацин. Вместо антибиотиков можно применять антимикробные растворы, например, сульфат цинка, борная кислота. Постепенно состояние носа и пазух нормализуется. Если у кота наблюдает аллергический ринит, рекомендуется в сосудорасширяющие средства добавлять антигистаминные препараты и гормональное вещество. Народные методы терапии насморка. Для народных методов терапии применимы растительные отвары, которые можно закапывать кошке в нос или промывать глаза от нагноений. Для этого подходят ромашка, мать и мачеха, календула. Их можно заваривать вместе или по отдельности. Они не только обладают противовоспалительным, антибактериальным действием, но и насыщают организм витаминами. Важно! Чтобы устранить нагноение и боль в глазах, можно промывать их настойкой из коры дуба. Она обладает дубильными свойствами, выступает в качестве антисептика. Что нельзя делать при лечении насморка у кота?
Чтобы вылечить скота, рекомендуется использовать лечение, которое назначил ветеринар. Не рекомендуется пользоваться следующими методами без его одобрения: давать антибиотики без назначения, применять растительные препараты. При наличии аллергии давать препараты, которые предназначаются для людей, но не животных. Некоторые лекарства применимы только для человека. Выгуливать питомца, если у него повышенная температура тела, часто давать жаропонижающие средства. Температура тела может снизиться ниже минимального уровня, что приведет к падению артериального давления, резкому упадку сил, обмороку. Давать гормональные вещества, самостоятельно лечить животное, если появился только один из признаков болезни, то есть кот мог чихнуть, но это не обязательно означает появление насморка или простуды. Для применения многих лекарств нужно одобрение ветеринара. Если хозяин питомца пренебрегает этим правилом, он может получить осложнения. Например, при лечении вирусной болезни антибиотиками может постепенно развиваться грибковая инфекция, нарушение микрофлоры кишечника. Ринит часто осложняется конъюнктивитом. Профилактические меры. Для профилактики простудных заболеваний у питомцев рекомендуется придерживаться следующих правил: периодически проветривать помещение, но не создавать сильные сквозняки, разнообразить рацион питания, чтобы в организм животного поступали все полезные вещества, соблюдать прививочный график, периодически посещать ветеринара, не рекомендуется сушить феном мордочку питомца, периодически проводить лечение паразитов и гельминтов, проводить влажную уборку помещений, приобретать химические растворы, чистящие средства, чтобы животное не могло с ними контактировать. Внимание! Соблюдение правил профилактики не сможет полностью исключить риск простудных заболеваний, но значительно снизит его. Профилактический осмотр у ветеринара. Простуда может возникнуть у любого животного, особенно если резистентность его иммунной системы снижена. Чтобы исключить возможность инфекции, рекомендуется стимулировать иммунную систему питомцев. Лечение проводят под контролем ветеринара, в строгой дозировке и по определенному курсу.